хорошо. Пусть побегут с собой дорожкой для сына вашего, Сережки. Теперь это не просто он и она, имя высокое, муж и жена. Счастья вам на долгие годы, чтобы любовь свою принесли на всю жизнь. Всего хорошего, я вам дарю тоже. А можно микрофон? Пожалуйста. Закусывай. Приключения. Свата, Свата, ты рюмку забери. Мама грёзная. Я передал. Ты... В общем, мы вас тоже хотим поздравить, что вы к нам пришли. Мы вам хотим подарить подарочек. Здесь спрос на такая хорошая. Спасибо. Где я там, что вам было прохладненько, и зимой... Шашка, давай я порыдаю. Счастья вам, здоровья. Спасибо, что вы мне такая. Я вас люблю. Счастья, здоровья, любви, благополучия, семейного счастья вам, чтобы в доме всегда было, царило благополучие и звучал детский смех. Всего вам хорошего. Соточку бери, соточку. Свадебную соточку бери. Так, до дна. Дорогі хрещені, я вам дарую цю сорочку на згадку про мене, про наше весілля. Я вам бажаю здоров'я вашій родині, всього самого найкращого, довгих років. Я вас люблю, згадую і ніколи не забуду. Дякую вам за все. Пусть будут нежности полны. И взгляды. Желаем, чтобы вечно вы друг с другом оставались рядом. Счастья вам, здоровья и чада. Олечка, я тебя очень люблю, Саша, я тебя уважаю, как настоящего зятя. Желаю вам всего самого хорошего, здоровья, любви, добра. Оставайтесь всегда такими светлыми, добрыми, улыбчивыми, любимыми, как сегодня. И хочу заслужить звание почетного дяди. И хочу услышать этот смех, крик, радость этого ребенка вашего. Всего вам доброго. Приятного пополнения, желательно в скором времени. Все остальное вам приложится. Чем смогу, тем помогу. Прикладываюсь к моим поздравлениям. Твои друзья, твой кум. Все желают того же. И это маленькие кирпичики в ваши растущие домик. Спасибо. Олька! Дорогой Саша и Тома, поздравляем вас с нашей свадьбой. Ну, в общем, я так нервничаю. Желаем вам всего-всего. Мы очень рады за вас. Я прочитаю небольшое стихотворение. Сегодня можно все купить, но молодым с чего хотите? Помочь вам хочется, друзья, подарок денежку кладем. Сегодня просим уж даем. Всегда друг друга уважайте, что вам нужнее вдвоем решайте. Будьте счастливы. Счастья, здоровья и всего-всего самого-самого. Вы знаете, я вас очень люблю.
И панка дома Владиславовна Шримай, мой Буркин. На нашій вітальних нема. Саша і Антоніна. Ми приєднуємося до всіх привітань, які прозвучали в цьому залі. І мені зі своєю дружиною, з батьком, хотілося б щиро вас привітати з вашим святом, побажати вам всього найкращого, головне здоров'я. І як у нас говорять, космічної молодості, кавказького доволіття і сибірського здоров'я. Всього вам найкращого. Друга моя мила донечка, наш Саша, ви наступили на такий рушник, як наш нас говорили. Бажаю вам, особливо тобі, Саша, шануй нашу роботу, цінуй її. Не обращай. І Тонечка, не забуваємо, добре? Запрошуємо, після цього всього весілля у вас там буде відпуск чи, ну не знаю, там якось будуть. Приїжджаєте до нас в гори, ми дуже будемо раді вам. Друге полгода. Багато, багато, багато бажаємо собі кращого. Як кажуть в народі, від народу мало, а від Бога бажаємо дуже-дуже-дуже. Здоров'я. Гірко. Гірко! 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 Дорогі Тонечка і Саша, день свадьбы от души вас поздравляю. Ведь это торжество всех дней и лет. Мы вас с огромной... Мы вам с огромной радостью желаем счастливых, безоблачных дней. Поздравляем вас. Живите долго, счастливо, дружно и семьей. Желаем вам всего-всего самого хорошего, любви, взаимопонимания, уважения. Прошу вас все-все было. Здоровья вам. Любите друг друга. Доброго. В вашей жизни для вас этот день самый долгожданный, самый желанный. Сегодня вы такие красивые, радостные, счастливые. И мы все хотим вам пожелать, чтобы вы так прожили всю жизнь в любви, радости и счастье. И все мы вам хотим пожелать счастья, радости, сполна, чтобы все завидовали вам в груди, и чтобы вы видели не только от вина, а от того, что вы просто любите друг друга. Счастья и любви вам. Борька! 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 Так, по соточкам, по соточкам. 50 этих девушек. Слово предоставляется самым лучшим соседям в мире. Тонечка Алексеевна. Дракон за отдельный слот. В этот день соединяются ваши судьбы. Теперь у вас одна длинная дорога. Чтобы на этой дороге не было препятствий, любите друг друга. Выступайте друг другу, и все у вас будет хорошо. Будьте здоровы, живите богато, насколько позволит вам ваша зарплата. Но знайте, зарплаты всегда не хватает. Трусите всех предков, они вам добавят. Не бойтесь пеленок, не бойтесь штанишек, рожайте мальчишек, рожайте девчонок. Но дети порой надоедают, подкиньте их бабкам, они воспитают. Но больше всего я желаю, однако, чтоб не было брака от вашего брака. Горько! Поздравляем вас с вашим днем рождения. Пусть ваш любовь будет не такой, как ветер, потому что ветер поверхный. Не такой, как звезды, потому что звезды у вас, а таким, как небо. Светлым, чистым, безбрежным, всегда спокойным. Давай, давай, давай.
слово. Я скажу коротко, хочу, чтобы вы всегда по жизни шли вместе, вдвоем шагали уверенно, смело и гордо. И хочу, чтобы наши гости присоединились и очень громко сказали все вместе, дружно, Горько и Гирко, Горько, дорогие наши молодожены, Горько! Куда вы? Мы вас поздравляем еще раз с бракосочетанием и хотим вам пожелать такие вот слова. Супруги, вы пара прекрасная. Пусть счастье вас ждет впереди. До свадьбы, тепла и согласия, улыбок и нежной любви. И все дружно Горько. Счастье, любви и взаимопонимание. Горько! Тоня и Саша, желаю счастья, здоровья, семейного благополучия. И двух девочек, и двух мальчиков. И шутки. Малышка, дай я тебе потом запустить. Как и нас, я здоровья, счастья, любви. Саша и Тоня, поздравляем вас с законным браком. Счастья, здоровья и всего самого наилучшего. Горько! Крестно, берите, до сих пор не накрыло. Тоня и Саша, поздравляем вас с началом супружеской жизни. Желаем вам коротко и ясно. Цыганской любви, лебединой верности и никакой беды. Побольше детишек. Родители обещали нянчик. Шановные люди, спочатку від нашої сім'ї. Ми вас вітаємо, крепко вам щастя, благополуччя, здоров'я, діточок. Намагайтеся кожний перед одним бути меншими, тоді ви будете старшими. Цілуйтеся і кохайтеся, як робите сьогодні дуже довго дружно. Дорогие Тонечка и Саша, я поздравляю вас с вашим первым семейным днем. Я желаю вам крепкого здоровья, благополучия. Любите друг друга, уступайте друг другу. Я желаю вам много денег. Вещь полезная в победе. Здесь для вас лежит в конверте. Это и внимание, знак и богатый первый шаг. Горько! Дорогие наши молодожены, наши земляки, мы желаем вам счастья. И хочу прочитать слова от наших даже бывших молодоженов, которые Тонечка приняла букет. И вы не поняли, она сейчас стоит перед нами. Я хочу прочитать слова любви вам, счастья. Мужу слушаться жену и любить ее одну. А жене рожать детишек, милых, славных малышей. Ждем от вас богатырей и красавиц дочерей. А еще мы вам желаем молодыми вечно быть. И до свадьбы золотой с нами долго-долго жить. Горько. Горько. Примите еще поздравления от Романа, Ксюши. В общем, горько, ребята. Горько! Молодец! А сейчас наших молодых поздравляют супруги Пеленцовы, которые прибыли к нам из Крыма. Дорогие наши Тонечка и Саша, значит, мы все присоединяемся к таким словам замечательным. Значит, вы сегодня стали мужем и женой. Мы вам, супруги молодые, желаем счастья и добра. Пусть будет светлая дорога, пусть будет дружная семья. Храните чуткость, нежность, ласку. Не забывайте первых встреч и кольца те, что взяли в руки, сумейте до конца сберечь. Привет от Инны и Сережи и дядь Витяшка. Пару. Я бажаю вам, щоб серце прагнуло любові, а тіло рвалось до гріха. Дякую.
Дорогі наші молоді, бажаємо життя вам на радість багатого. І не всидеться поруч із хатою. Хай буде вас донечка, гарна і ніжна, мов ранішнє сонечко. І хай буде у вас синочок, міцненький, мов дубочок. Не доведеться хай тримати курей, корову і поросят, бо в гаманцях і так хай буде у вас чимало грошенят. Батьків любіть, не забувайте, торби в них вчасно забирайте. Підтримуйте рідних і в будні, і в свята. Коли треба випити, поїсти, поспати. Недовірою друзів не зневажайте. Проблеми вирішувати їм доручайте. Самі ж живіть в злагоді і в мирі. Будьте веселі, здорові і щасливі. Хай доля буде завжди щедра на добро. Щоб в вашому житті найкраще все було. А даруємо вам кухонний комбайн. Коли буде у вас на столі, то буде й лад у сім'ї. Всього вам найкраще. Спокій. У вас ще все життя. Желаю вам щастя, здоров'я, удачі, любви і головне терпіння. А все на самі тут вже все відсказує. Пусть в вашем доме будут мир и лад, взаимопонимание. А вот в подарок денежки на ваше начинание. Горько! Посолочку! Горько! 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 Три! Четыре! Пять! Шесть! Семь! Пятнадцать! Шестнадцать! Семнадцать! Восемнадцать! И Саша, поздравляю вас с вашим бракосочетанием и хочу зачитать маленькие поздравления маленькие. Шел по одной дорожке голубок, а по другой голубка. И было им идти сыро и одиноко, но Бог увидел их и свел дорожки в одну. И теперь голубок и голубка, обнявшись крылышками, пойдут по одной широкой дорожке. Так пожелаем им идти счастливо и дружно, друг друга любить и птенцов выводить. Горько! Горько! Я хочу тебя попросить, я жена замечательная. Она просто, я не знаю, нет лучшей девушки, наверное, на свете. Она и добрая, и ласковая, и внимательная. Люби ее, уважай. Люби вам счастья, всего самого-самого наилучшего. Горько! Тоня, ты знаешь, она ко мне как сестра. Хоть видимся раз там в 20 лет, но все равно, ты знаешь, я тебе могу пожелать только своего самого лучшего. Своего счастья, добра, много детей. Саше могу пожелать, чтобы был всегда мужественным. Держал всегда в руках, чтобы никуда чтобы не это, не упустил. Я за столом. То, что детей сразу говорю. Ну а так, кто ему? Горько! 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 Я не вмерла, країна, якщо ми гуляємо так. Так я вам хочу, Саша і Тоня, пожелати, щоб ми так жили, як сьогодні. Дитюнечки мої дорогі, желаю щастя і добра, друзей хороших і тепла, жить бодро, весело і сміло, щоб ніколи не надоело сміятися, пісні петь, шутити. А головне – щасливим бути. Горько! Горько! Горько!
Так как мы нужно делать, что порядок. Вот я. 60-м родителям. Сашечка и Тонечка, от всей души поздравляю вас с вашим бракосочетанием. Желаю вам счастья, здоровья и много-много детей. Дорогие, желаю вам здоровья, счастья и большой-большой любви до самой старости. Сваты сейчас выпьют за здоровье молодых, и я прошу помочь мне еще подарить последний подарок от имени моего, от имени сватов. Иди дари. А зараз уваги хвилинку. Ми даруємо нашим молодим чарівну корзинку. Даруємо виноград, щоб в сім'ї завжди був мир і лад. Даруємо вам печінку, щоб народили дитинку. І не обрала. Даруємо. Що там у нас? Даруємо Тоні цибулю, щоб свекрусі і свекрові не давала дулі. Даруємо Саші грушу, щоб любив тестя з тещою, як душу. Даруємо... А там ще десь були... Ага, хтось надіє. Даруємо вам огірочки, щоб були у вас сини і дочки. А ще даруємо вам томати, десь хтось уже закусив ними, щоб ви побудували власну хату. І